На чем можно сэкономить? Все дизайнерские ремонты, все хотят очень сильно покраска. Покраска это прям вот прям топ, все красиво, все классно, но Ну, это сразу оверпрайс к цене. года 3 клеем обоев Меласа. Это, в принципе, то же самое по виду, да, вот визуально вы не отличите, да, покраску от обоев Меласа. Но, опять же, они мне нравятся тем, что их можно перекрашивать, они экологически чистые, ну, в принципе, легко клеятся, меньше подготовка, соответственно, дешевле все это выходит в цене. Потому что покраска это самое, ну, что может быть выровнять дорогое, нужно, да, и это вся история. самое дорогое, что есть в ремонте. Но, опять же, и все равно смысл в том, что от трещин, ну, нет 100% гарантии от трещин. Даже стеклохолст, там, флизелин под малярку, все равно она может вылезти. Но обои Меласа, мне кажется, это проще, смотрится красиво, все равно через 5 лет человек будет их перекрашивать.